разрешите вас искренне поприветствовать на этом уникальном событии, уникальном не только для Кировоградской области, а уникальном и для всей страны, потому что впервые в таком формате, под таким углом рассматривается развитие территорий. Кировоградщина и этим форумом в том числе демонстрирует, что она открыта для новых идей, для новых концепций, для полноценной, полномасштабной дискуссии относительно развития каждой территории и региона в целом. Я надеюсь, что сегодняшний форум станет таким хорошим стартом большой плодотворной работы по разработке или переосмыслению долгосрочных стратегий, какую задачу перед нами ставит президент в ближайшее время разработать стратегии до 2025 года. И Кироврач активно к этому готовится. Связать эти стратегии с маркетингом мест, территорий, с брейдингом территорий. Увязать эту стратегию с поиском, постоянным поиском новых точек роста, тех проектов, которые станут катализаторами развития каждой территории. Надеюсь, что большая часть присутствующих здесь собрались не безразличные люди. Мы, да, очень много было желающих попасть на этот форум и такой особый отбор, поэтому я искренне желаю, чтобы все дожили до конца этого мероприятия, потому что у нас будет очень много всего интересного. Желаю вам хорошей плодотворной работы. Успехов!